На конкурс дети читают стихи. Илья Калягин, 9 лет. Город Севастополь, школа номер 3. Афанасий Фет. Скрип шагов вдоль улиц белых. Скрип шагов вдоль улиц белых, огоньки вдали. На стенах оледенелых блещут хрустали. От ресниц нависнул в очи серебристый пух. Тишина холодной ночи заменяет дух. Ветер спит, и все немеет, только бы заснуть. Ясный воздух сам робеет, на мороз дохнуть.